Родные мои, поверьте мне, вот когда идет речь о том, что мы что-то у вас отнимаем, ведь Россия у вас не отнимает ни земель, ни языка, ни хлеба, ни женщин, ни домов, ни денег, мы ничего у вас не отнимаем. Вам, то есть, грубо говоря, Чечне не за что с нами драться, на самом-то деле. Один ваш сумасшедший Дудаев бросил свой народ под колесо. Я деревень 30 чеченских английских. Какого слова в чеченских деревнях боятся больше всего? Депортация? Нет. Переговоры. Переговоры. Слово переговоры. Боятся, что эти переговоры приведут к тому, что Дудаев останется у власти и режим этот продолжит свое существование. И уже продолжится существование по их трупам. Ставка Егорова. Здесь сегодня решается судьба государства российского. То есть вы хотите сказать, что сейчас все наши республики сидят и смотрят, дадим ли мы слабину? Даже сторонники уничтожения бандитов здесь упрекают вас в вялости, в робости, в медленности, в тягучке. К 1994 году Россия представлялась всем столь жалкой, слабой и разодранной, что казалось, кто бы какое изгаляние над ней не затеял, все сойдет с рук любому. И страшная проверка на крепость грянула здесь, в Чечне. Проснулась во всей своей мощи военная машина России, с которой пока никому еще в мире справиться не удавалось. Эти двое, Гюрза и Кобра, равно как Холостяк, Костя Питерский, Мент, Паша Нарышкин и другие, армейская разведка. Та, что первой ворвалась в Бамут, выжгли чеченскую бронетехнику и дали двинуться наши. Есть такая пословица, что если хочешь на долгие века жизнь устанавливать, то воспитывать людей надо. А здесь люди невоспитанные. Ухо он резал, я там с духами бился, не знаю, там, брать его берет, а это его ухо. Так будет, скажем, чеченца, который будет воевать против русских. Что ты говоришь? Так будет с каждым чичи, кто будет. Чичи мы их так называем, чичи, там спецназов называют чехи. Мы все равно их завалим всех. Кстати, ни один Паша Питерский режет уши. Не все показывают, не все рассказывают, все как бы стесняются, когда видят камеру. Но я точно вам могу сказать, что трудно найти разведчика, у которого не было бы в нарукавном кармане припрятано вяленое чеченское ухо. Его предъявляют в особых случаях как удостоверение. А это папа, шаман, батя, самый. За всю чеченскую войну когда-то только Рохлин заслужил такую любовь солдат. А теперь ее же заслужил шаман, генерал Шаманов. Сделанный во вред себе поступок Ельцина с приемом чеченской делегации в Кремле, пожалуй, окончательно прояснил невозможности нового варианта решения проблемы, как решение его с помощью силы, причем самым жестким образом. В России есть и всегда были определенные мохнарылые гориллы, которым для утверждения своего ничтожества неизменно нужен враг, внешний или внутренний, все равно. Этим гориллам нужна война, нужна кровь, нужна сатанинская оргия. Они ее успешно растуганили и на этот раз. Для меня нет более важной задачи в следующем году, чтобы восстановить мир и нормальную жизнь Чеченской Республики, Северной Осетии и Ингушетии. В России есть и всегда были мохнарылые гориллы. Скажите, пожалуйста, какой пафос. Ну как тут не согласиться? Но не спешите, это ларец с двойным дном. Уже месяц, как Россия ведет полномасштабную агрессию против Чеченской Республики Ичкерия. Это январь 1995 года. Грузия – страна чудес, мрачных. После империи многообещающее название программы Тенгиза Гудавы, все еще выходящей из Мюнхена, но уже в мае 1995 года штаб-квартира «Радио Свобода» будет закрыта, и основной состав редакции переедет в Прагу, куда их пригласил Вацлав Гавел. И не только пригласил, но и предложил разместиться в самом центре, на Вацлавском намнести, в здании бывшего Федерального собрания Чехословакии за символическую арендную плату – 1 крона. Разумеется, я никак не защищаю Дудаева. Подчеркиваю, никак и ни за что. И никто не защищает мафиози,
отъявленных башибузуков-уголовников, насильников, позорящих свой народ. Но при чем тут мирные жители, женщины, дети, старики, чеченцы и те русские, которые страдают ни за что? И кто его, генерала Дудаева, жившего 23 года вне Чечни, привел туда? Кто его вооружил? Кто из него на ровном месте сделал лидера, героя? Башибузуки, мафиози, я никак не защищаю генерала Дудаева. Вот вам и второе дно. Но не будем спешить. Помните, недавно мы рассказывали вам о перерождении «Радио Свобода», пошедшего на сделку с Ельциным. Сегодня, в преддверии 6 августа, 30-летия победы чеченцев над Россией, мы вспомним, как «Радио Свобода» освещало начало русского вторжения. Говорит Радио Свобода. В эфире информационно-аналитический радиожурнал «После империи». Российская армия сквозь призму чеченских событий. Война в Чечне. 27 августа 1991 года Ельцин подписал указ номер 93 об открытии представительства радиостанции. В марте 1992 года бюро получило официальную лицензию на вещание в Москве на средних волнах. В 1995 году Московское бюро «Радио Свобода» располагалось в особняке в Старопименовском переулке. Директором службы по России был Савик Шустер. Да-да, тот самый Савик, который так эффективно работал в Украине с 2005 года, вплоть до полномасштабного вторжения России в Украину. Леонид Данилович Кучма, да, он с Черномырдиным дружил, но это известно, это не секрет. А Черномырдин человек мудрый. Очень. Да, и понимающий, да, он говорил Леониду Даниловичу, вот что я делаю политически неправильно по отношению к России. Леонид Данилович это говорил Виктору Михайловичу, я так понимаю, Виктор Михайлович бизнес там, трубы и все остальное. И Виктор Михайлович меня всегда призывал к осторожности по отношению к Российской Федерации. И его можно понять. Савик Шустер после нападения России в 2022 году предпочел Украину покинуть. Интересный факт биографии, не правда ли? От вторжения в Чечню до полномасштабного вторжения в Украину. Мы попросили нашу аудиторию ответить на вопрос: терроризм в России чеченский или международный? И не в 1994 году, а намного раньше. Это был мятеж, мы знали о нем. В 1992 году, в 1993 году там резали русских. Поэтому в 1994 году, конечно, попытались найти решение этой проблемы, нашли абсолютно неадекватное решение этой проблемы. Но я считаю, что корни терроризма, безусловно, уходят в мятеж, который появился на территории Чечни. Ввели войска, в 96-м порядок якобы не навели, войска вывели, опять оставили Чечню. Поэтому президент России правильно говорит, народ не виноват, народ отдан был бандитам на откуп. Если бы территория Чеченской Республики была вся, как Итумкалинский район, горы и бараны, никогда никаких боевых действий на территории Чечни не было бы. А следовательно, при таких ситуациях и не было бы причин возникновения каких-то международных террористических организаций. Андрей Бабицкий. Знаете, я думаю, я недавно был действительно в горах Чечни. У меня есть ощущение, что сегодня вооруженное подполье, оно в основном мотивировано идеями радикального ислама. Только специализированные органы государства, Федеральная служба безопасности и другие структуры могут работать против террористов. Слово терроризм чеченский некорректно поставлен вопрос. А почему ирландский корректно, палестинский корректно, иракский корректно, извините, мы живем в России,
Мы живем в России, в одной, единой, многонациональной России, многоголосой России. С «Радио Свободой» Савик Шустер попрощался в 2001 году, когда его попросили освободить место из-за нарушения корпоративной этики после того, как он начал вести футбольную программу на НТВ. С Ринатом Ахметовым вы лично общались? Да, конечно. Это интересное общение было? Мне с Ринатом Леонидовичем всегда интересно общаться, потому что в какой-то момент все равно я перехожу на футбол. Да, но он человек понимающий, да, он человек... Интересный, правда, человек? Он интересный, да. Любовь к футболу – это, конечно, дань моде и английской традиции. Мы знали еще одного любителя футбола – русского поэта Игоря Померанцева, ведущего на «Свободе» «Поверх барьеров» и «Красное сухое». Но тот свою любовь нес вместе с обожанием сына Питера Померанцева, который, в свою очередь, вел шоу «Привет, пока», но уже на российском канале ТНТ, как раз во время страшных событий в Чеченской Республике, Второй Путинской войны. Для меня было важно, чтобы Петр не потерял русский язык, поэтому песня о вещем Олеге, это было очень сложно. А вот «Приключения Буратино», и я тогда придумал систему стимулов, честно говоря, взяток. Я помню, что я Пете тогда, значит, за каждую прочитанную страницу, им самим и пересказанную, я дарил ему тогда, дети сходили с ума от трансформеров. Кстати, дорогая тогда была игрушка. И вот за каждую страницу я дарил ему трансформер. 10. Едва не разорил, но тем не менее получилось. Мальчик научился читать по-русски. Когда дети иммигрантов, выросшие, отправляются к себе на родину, в отечество, они очень часто возвращаются в полном недоумении, если не в ярости. Ну зачем, говорят они родителям, зачем вы лгали мне все мое детство, что это ужасная страна, там так интересно. Как это было в вашем случае? Знаете, мне никогда не говорили, что это ужасная или не ужасная страна. Вы знаете, какой фактор здесь? Даже не отца. Моя мать же документалист. И она все 90-е, когда закончился Союз, она начала ездить туда и снимать фильмы нон-стоп, и что у меня было просто... Я очень хорошо уже знал эту страну, и все ее драмы, и были нон-стоп разговоры про настоящую Россию. Это может быть уникальность, когда ты ребенок, сын документалистки. Значит, я очень хорошо знал, в 96-м первый раз поехал, с мамой, когда ехала на съемку, снимать бездомных детей в Петербурге. Кстати, помните, Ефим Фиштейн в прошлой программе рассказывал, как директор русской службы «Радио Свобода» выпивал за победу русского оружия в Чечне. Это как раз то самое время, 1995 год. В самом конце декабря 1994-го мы сидели в кабинете директора русской службы радио и смотрели на телевизор. По телевизору показывали кадры наступления российской армии на город Грозный. И в частности, смотрели мы на то, как российские танки издалека поджигают здание правительства, а может быть это президентский дворец, так называемый, в центре Грозного. Директор тогдашний, в кабинете которого мы сидели, был человек бывалый и отнюдь не сталинист. Есть у него хороший послужной список, он сам проходил по какому-то процессу ленинградскому в 60-е годы прошлого века. Как бы диссидент и как бы противник советской власти и тоталитаризма. Тем не менее, я видел на его лице печать глубокого удовлетворения, а на устах пришептывание типа «знай наших», покажем им, где раки зимуют, покажем им Кузькину мать. Что они, не понимают, с кем они связались. Но это произносилось или шепталось в положительном смысле. То есть он был горд за армию своей страны, с которой связались эти люди. И когда загорелся этот президентский дворец, поднял стаканчик виски, слов не произнося, но все понимали,
за что он хочет выпить. Директора звали Юрий Гендлер, бывший диссидент, отсидевший в советских лагерях 3 года за антисоветскую агитацию. Но были на радио «Свобода» и не только болеющие сердцем за Россию журналисты, были и настоящие агенты КГБ. Самый известный случай – это история с Олегом Тумановым. На протяжении 20 лет Туманов был глубоко законспирированным агентом КГБ, оперативный псевдоним Юрий. Он передавал в Москву списки сотрудников, внутренние циркуляры, информацию о диссидентах, технические данные и графики вещания. В 1986 году агент, опасаясь раскрытия, сбежал в СССР, где объявил о своей работе в органах. Еще был агент Фред, личность которого так и не установлена. Экс-главы службы безопасности «Радио Свобода» Ричард Каммингс писал в своих воспоминаниях, что в Мюнхене вплоть до начала 90-х годов действовал еще один высокопоставленный шпион под позывным Фред. Данные о нем всплыли в сентябре 1991 года после бегства советского вице-консула Владимира Фоменко. Разоблачить Фреда служба безопасности «Радио Свобода» не смогла. Согласно расследованиям, этот агент мог переехать вместе с радиостанцией в Прагу в 1995 году. Интересный такой 1995 год был, переломный. Нападение России на Чеченскую республику Ичкерия тогда многое прояснило в головах тех, кто хотел думать. Ни для кого уже не секрет, что почти месяц военных действий России в Чечне обошелся в сотни миллиардов рублей из и без того скудного бюджета страны. На собственном бюджете Министерства обороны это сказалось прежде всего в сокращении социальных статей военных расходов, что означает пополнение армии бесквартирных офицеров и невыплату месяцами жалований в частях и соединениях. Ведущий программы Тенгиз Гудава был арестован в 1985 году. Его приговорили к 7 годам заключения и 3 годам ссылки. Срок он отбывал в знаменитых политических лагерях Пермь-36. В 1987 году он был перевезен из лагеря в СИЗО КГБ в Тбилиси, где его выпустили на свободу 27 апреля 1987 года с условием, что он подаст документы на эмиграцию из СССР, что он и сделал вместе с братом Эдуардом. В том же 1987 году он устроился на работу в мюнхенский офис «Радио Свобода». Ранее подобным же образом выехал из СССР Игорь Померанцев вместе с женой и сыном Питером. Только судьба отнеслась к нему намного мягче. В заключении он пробыл всего 6 дней, после чего его освободили. Это происходило в 1976 году в Одессе. Правда, заключение проходило не в изоляторе КГБ, а в одесской гостинице «Новая Московская», где он находился под бдительным надзором сотрудников, с которыми под конвоем он ездил на пляж искупаться, о чем Померанцев рассказал в своей программе «На фоне моря» в 2015 году. Но вернемся к событиям января 1995 года. Полковник Валерий Борисенко, наш московский автор, как представил отставного служивого Тенгиз Гудава, излагает излюбленный нарратив российских демократов во время вторжения. Боевые действия в Чечне отодвинули в сторону призывы Министерства обороны обратиться лицом к человеку в военной форме. Новый год ознаменовался еще одной сотней генеральских званий в войсках и центральном аппарате Минобороны. Так что по количеству красных лампасов Россия давно уже оставила позади даже бывший Союз. Этой теме посвятил свою заметку наш московский автор, полковник запаса Валерий Борисенко. Боевые действия в Чечне отодвинули на второй план интерес к повседневной жизни Министерства обороны России, из уст руководства которого постоянно звучат призывы обратиться лицом к человеку в военной форме. И очевидно, именно поэтому к Рождеству в его стенах подготовлена директива, которая практически отменяет действие статьи и так во многом декларативного закона о статусе военнослужащих, которая предусматривает предоставление офицерам безвозмездной финансовой помощи на приобретение кооперативного жилья.
Так что многие, вернувшись из Грозного, узнают, что и без того призрачная надежда жить по-человечески остается только мечтой, увы, несбыточной. Не получат офицеры помощи на приобретение кооперативного жилья, вернувшись из Грозного. Вот она проблема у русской демократии. Путин сегодня наконец-то решил эту проблему. И долги перед банками обещает солдатикам списывать, и подъемные выдает. Конечно, тем, кто живым вернется. Ну или русским красавицам, которые успеют вступить в законный брак с орками. Тут у них уже целый бизнес расцвел по услугам знакомств. Полковник сообщает слушателям Радио Свобода, что в рядах вооруженных сил существует сопротивление Павлу Грачеву. Но ничего, назначат скоро генерала Лебедя командующим воздушно-десантными войсками. Александр Лебедь. Он остался тем же человеком, которого я узнал в 92-м в раздолбанном Приднестровском дворике. С ненавистью к развальщикам страны всегда у него было все в порядке. В 92-м году, молниеносно выиграв войну, причем дав по мозгам так, как мы редко давали даже в 45-м, он за неделю навел порядок в целой стране, в Приднестровье. Если бы не вы, нас бы убили тут всех до одного. Да. Ой, Лебедь, нам помоги, прошу тебя. Хором скандировавших под окнами «Хотим ребенка от Лебедя», помню слезы. И великую невозмутимость Александра Ивановича. Он не собирался тогда быть президентом, но совершал то, что не под силу было никому в России. Он действительно раздавил войну, которая по жестокости ничем не отличалась от всех последних войн. Я был в Афганистане. Я, как командир дивизии, летал по всем горячим точкам нашей страны. Не буду их перечислять, они известны. А памятный по тбилисским событиям генерал Патрикеев возглавит бывшее главное политическое управление. Официальной информацией Министерство обороны не балует. Но, как утверждает информированный офицер Министерства обороны, в ближайшее время генерал Лебедь станет командующим воздушно-десантными войсками. А памятный многим по тбилисским событиям генерал Патрикеев возглавит бывшее главное политическое управление Советской армии, ныне Управление воспитательной работы. Прозвучали сенсации и затихли сообщения об отстранении от должности 3 заместителей министра обороны России. Но, как утверждается, процесс не закончен. Развитие событий в Чечне еще раз показало Павлу Грачеву, что до сих пор некоторые генералы смеют иметь собственное суждение. Ни звука Тенгиз Гудава не издал. Памятные события, говорит полковник. Мы еще к этому вернемся в конце программы. Грузия – страна чудес, мрачных. Следующий корреспондент ведущего Геральд Бельгер, представитель ссыльных в Казахстан немцев. Его пламенные проклятия вы слышали в самом начале программы. Там же были и слова про чеченских мафиози, возглавляемых Джохаром Дудаевым. Этот нарратив должен быть произнесен. Это обязательная часть программы. А теперь можно выносить и гарнир про депортацию и угнетение народов. Как видится, ситуация в Чечне из Казахстана, республики, куда в сталинский период были депортированы сотни тысяч людей – чеченцев, немцев, ингушей, корейцев, карачаевцев, крымских татар и представителей других репрессированных народов. Мы позвонили в Алма-Ату известному писателю и публицисту, члену казахского пен-клуба, лауреату президентской премии Казахстана «Мир и духовное согласие» Герольду Бельгеру. Вот уже 2-й месяц сердечной болью, лихорадочно следимой за кровавой свистопляской, разыгранной вседозволенностью и безнаказанностью российского руководства. И я не желаю в этом вопросе уподобляться сытому самодовольному Западу, который, опасаясь разбудить русского медведя, как всегда смущенно бубнит о невмешательстве во внутренние дела. Не могу я также благоразумно молчать, ссылаясь на свою некомпетентность в подспудных политических и военных интригах. Я просто хочу сказать, что я, литератор, гражданин Казахстана, представитель репрессированного народа российских немцев, думаю по этому поводу. Нас уверяют, чеченский кризис. Нет, это кризис российский.
и последствия его предугадать не в моих силах. Думаю, это безумие обернется тяжкой бедой для миллионов. Разумеется, я никак не защищаю Дудаева. Подчеркиваю, никак и ни за что. И никто не защищает мафиози, отъявленных башибузуков, уголовников, насильников. Но нет такого человека, который воспринимал бы эту бойню равнодушно. Я это воспринимаю как личную боль, ибо отношусь к тому народу, который пережил депортацию, гонение, унижение и геноцид, у которого подобным садистским способом отобрали все. А что дальше, хотел бы я знать? Кого в следующий раз будут топтать танки Грачева? Доколе будут торжествовать дурь и самодурство? И найдется ли в России политик, который сможет остановить это кровавое безумие? И сознают ли граждане России, что вольно или невольно потакая подобному безумию, они подталкивают к пропасти собственную страну? Говорил писатель и публицист Герольд Бельгер. Так и работает пропаганда. Думаете, это у Ходорковского в антивоенных комитетах сочинили? Нет, это старая пластинка русских демократов. И, конечно же, ее проигрывают на радио «Свобода», которое к этому времени уже ничем не отличается от НТВ, «Новой газеты» или «Эхо Москвы». А знаете, кто работал в это время вторжения в Чеченскую республику? В московском бюро. Вот несколько фамилий, многие еще их помнят. Андрей Бабицкий, главный военный корреспондент радиостанции в Чечне. Михаил Соколов, ведущий политический обозреватель, освещавший работу Государственной Думы, Кремля и внутреннюю политику Ельцина. Дмитрий Волчек, один из первых ведущих журналистов бюро, занимавшийся культурной и общественно-политической повесткой. Олег Панфилов с 1994 года вел из Москвы программу «Власть и пресса», мониторил нарушения прав журналистов и ситуацию в Центральной Азии. Аркадий Дубнов, известный центральноазиатский и военный эксперт, начал постоянное сотрудничество с московским бюро в 1995 году. Виктор Резунков, хотя он базировался в Санкт-Петербурге, он тесно взаимодействовал с московским узлом, как ключевой собственный корреспондент по северо-западу. Эта справка подготовлена ИИ. Вот на совести этих людей и лежит вся хитроумная и подлая пропагандистская политика «Радио Свобода». Хотя многие их коллеги из Праги занимались тем же. И тем же занимались их коллеги из российских СМИ: Муратов, Киселев, Венедиктов, Гонопольский. Я думаю, что вы знаете и всех остальных либерал-российских преступников. Не говоря уже о главных российских преступных пропагандистах на кремлевских каналах. Продолжим. Есть еще несколько включений. Следующее из Литвы. Альгирдас Эндриукайтис, председатель литовско-чеченской парламентской группы в Сейме Литвы, говорит, что правительство Литвы находится под влиянием западных установок и что эти установки не являются моральными. Можете, кстати, посмотреть на нашем канале большое интервью с Альгирдасом Эндриукайтисом, которое мы записали с ним в Вильнюсе в легендарном офисе Союза. Продолжаем программу «После империи». В субботу, 21 января, Демократическая партия Литвы организовывает мероприятие, посвященное событиям в Чечне. Траурное шествие с горящими свечами пройдет по центральному проспекту Вильнюса, состоится митинг и пикет у здания посольства России. Надо сказать, что это не первые акции подобного рода у российского посольства. Из Вильнюса сообщает Альгимантас Жукас. С самого начала конфликта в Чечне Литва пытается поддержать морально и политически борьбу чеченцев, усматривая аналогии между событиями на Кавказе в 1994 и в Вильнюсе в 1991. За 9 последних дней собрано более 110 тысяч подписей граждан Литвы в поддержку Чечни. В Чечню отправлена гуманитарная помощь. В Сейме активно работает литовско-чеченская межпарламентская группа, в которой уже 17 человек. Ее председатель Альгирдас Эндриукайтис считает: если российского государства было демократическое, так оно могло бы привлечь международные организации,
Организации Объединенных Наций, Организации Европейской безопасности и сотрудничества, и совместно решить юридически обоснованным путем. Ну, а теперь литовское правительство следует в основном западным установкам которых придерживаются Соединенные Штаты, Германия. И мы думаем, что эта установка не является моральной, поскольку развитие событий дошло до такого уровня, что это является уже не нарушение права человека, поскольку мертвому человеку никаких прав нет, а мы считаем, что это уже нарушение против человечества. Преступление против человечества, которое должно решаться в международном уровне и международным трибуналом. И тут же корреспондент «Радио Свобода» приводит еще одно мнение, которое обязательно должно нейтрализовать и так вполне осторожное высказывание Эндрюкайтиса. Старший референт президента Литвы говорит, что он уважает территориальную целостность России и также уважает право нации на самоопределение, но признавать Чеченскую республику самостоятельным государством пока нельзя. Знакомая песня, мы ее слышим до сих пор. Старший референт президента Литвы по вопросам внешней политики Петрас Вайтьякунас. Я понимаю озабоченность России проблемами территориальной целостности страны и их право бороться за интегральность. Я также уважаю право нации на волеизъявление и самоопределение, но то, что происходит в Чечне, мало связано как с первым, так и с вторым, так как последствия и те меры, которые принимаются, уничтожают эти цели. Я считаю, что Россия должна, во-первых, уважать права человека и прекратить применение силы и решать проблемы путем переговоров. Господин Вайтьякунас считает, что нельзя изолировать Россию от соседей и нельзя пока признавать Чечню самостоятельным государством. Это будет только в ущерб самой Литве. В то же время литовская оппозиция подозревает западные государства в сговоре с Россией и сожалеет, что не может ставить вопрос о признании независимости Чечни, ибо большинство в парламенте не в их руках. Правящее большинство предпочло бы не слышать слово «Чечня» в парламентских дебатах, но вынуждено вступать в них и сохранять определенный парламентский нейтралитет. И в заключении, как и обещали, репортаж из Тбилиси. Заметьте, как Тенгиз Гудава, автор программы, опять не проронил ни слова, как будто бы он находится в вакууме. Такой характерный взгляд на события у Радио Свобода. Ну, разве что сказал, что Грузия – страна чудес, мрачных, тут злодейски убивают Георгия Чантурия, а Тенгиза Китовани арестовывают во время попытки второго похода на Абхазию. Если вам интересно, кто на самом деле был Китовани и какова роль Чантурия, главы Национально-демократической партии Грузии в военном перевороте против Звяда Гамсахурдия, совершенном при поддержке демократов-ельцинистов и российской армии, то очень рекомендуем вам посмотреть фильмы на нашем канале, посвященные первому президенту Грузии Звяду Гамсахурдия. И да, не читайте справки в искусственном интеллекте, вы там не найдете правды. Искусственный мозг напичкан сведениями, сгенерированными российской демократической пропагандой, и в том числе ссылками на Радио Свобода. Грузия – страна чудес, мрачных. Посудите сами, тут злодейски убивают одного из самых видных политиков, и тень подозрения падает на службу безопасности страны, а буквально через несколько недель руководителю службы безопасности присваивается внеочередное звание. Вопрос: за какие заслуги шеф грузинской госбезопасности Игорь Георгадзе получил из рук Шеварднадзе звездочку и стал генерал-лейтенантом, если следствие по делу об убийстве лидера национал-демократической партии Георгия Чантурия, возглавляемое ведомством Георгадзе, даже не буксует, а просто не сдвинулось с мертвой точки? Еще одно грузинское чудо из той же мрачной серии.
героически арестовали командующего Национальной гвардией депутата парламента Тенгиза Китовани. Арестовала служба безопасности, впору ее шефу присваивать очередное внеочередное звание. Ираклий Мусашвили сообщает подробности. Арест бывшего министра обороны Тенгиза Китовани вызвал огромный резонанс в Грузии. Еще недавно вряд ли кто мог поверить, что это станет возможным, что это возможно вообще в принципе. Но перманентное укрепление власти укрепило и так называемые силовые структуры, и они смогли почти невозможное. Разоружили целую армию почти без жертв. Было ранено всего 5 человек и ни одного погибшего. Вся Грузия, затаив дыхание, наблюдала за движением Китовани в сторону Абхазии. И как тут не вспомнить, что точно так же 13-14 августа 1992 года направлялась его гвардия в том же направлении, что и привело впоследствии к абхазской трагедии. К счастью, силы специального назначения Министерства безопасности смогли остановить на этот раз колонну далеко от Абхазии, еще на территории Звездофонского района. Но сегодняшний день сотни разоруженных боевиков находятся в специзоляторе. Там же сидел некогда всемогущий Китовани в 14-й одиночной камере. Сидеть в тюрьме ему не в новость. Он уже отсидел срок за убийство с отягчающими обстоятельствами. Среди арестованных есть несколько отпетых уголовников, разыскиваемых полицией за совершение тяжейших преступлений. Что же касается Китовани, то ему инкриминируется создание незаконных воинских формирований, срок до 10 лет, и хулиганство с особым цинизмом. Речь идет об инциденте в Министерстве связи. Несколько недель тому назад Китовани и его неразлучный друг, экс-премьер Грузии Тенгиз Сигуа, ворвались в кабинет министра Придона Инджия и потребовали от него специальные средства связи, а получив отказ, чуть ли не застрелили министра в собственном кресле. Во время ареста Китовани пытался апеллировать к общественному мнению. Он громко крикнул журналистам: «Вот видите, мы хотим освобождения Абхазии, а Шеварднадзе нам мешает». Он надеялся на свой депутатский иммунитет, но просчитался. Санкцию на арест выдал сам генеральный прокурор, который, конечно же, имел для этого все основания. А парламент на этот раз бессилен защитить своего депутата. Ираклий Мусашвили для Радио Свобода, Тбилиси. Программа «После империи» подошла к концу. Ее подготовил и вел Тенгиз Гудава, режиссер Борис Архипов. Всего хорошего. А теперь сравните, как трансформировалась позиция Радио Свобода и как смещались акценты. Эта запись сделана 16 февраля 1993 года Георгием Попхадзе, который во время переворота 1991-1992 года не встал в ряды криминальной интеллигенции, деятелей культуры во главе с Джабой Усилиани, не поддержал путч против Звяда Гамсахурдия и после прихода к власти хунты Шеварднадзе был вынужден эмигрировать из Грузии. Звяд Гамсахурдия. Включение по телефону. Февраль 1993 года. Из Чеченской Республики. Последние дни распространились слухи о том, что бывший президент Грузии Звяд Гамсахурдия намерен просить политическое убежище на Западе. Сам Гамсахурдия незамедлительно выступил с опровержением этих слухов. Сегодня корреспондент «Радио Свобода» Георгий Попхадзе связался со свергнутым президентом и взял у него интервью для передачи «Liberty Life». «Я буду продолжать борьбу против хунты Шеварднадзе до победного конца», заявил свергнутый президент Грузии Звяд Гамсахурдия в интервью для «Радио Свобода». Про Гамсахурдия в Грузии пишут очень много, обвиняют и оправдывают. Пишут политики, политологи, журналисты и даже те, которым не лень писать. Из этой писанины очень трудно разобраться, где ложь и где правда. Информацию о том, что Гамсахурдия собирается эмигрировать за границу, напечатала не только грузинская пресса. Это измышление агентства хунты и Принда. Это агентство распространяет самые баснословные вымыслы про меня уже давно. Это, можно сказать, что метод моей дискредитации. Они хотят сейчас, чтобы грузинский народ разочаровался во мне, и чтобы не было того энтузиазма в мою поддержку, как сейчас это в Грузии. Фактически, с одной стороны, дискредитировать меня, и с другой стороны, парализовать национально-освободительное движение
в Грузии. В Западной Грузии сторонники Зviada Gamsakhurdia продолжают борьбу против власти Шеварднадзе. Моя борьба всегда это мирная политическая борьба. Меня поддерживают не только там на западе Грузии, но вся Грузия. Но в других частях Грузии настолько силен террор шеварднадзевской хунты, что они не могут это выражать и не могут проявлять, так сказать. В Западной Грузии у них меньше контроля, поэтому там это проявляется. Я ничего общего с вооруженными формированиями не имею и не пытаюсь вооруженным путем свергнуть существующую незаконную власть. Моя борьба мирная политическая борьба. Это я заявлял неоднократно. Но вот провокаторы из номенклатурной хунты Шеварднадзе распространяют слухи, как будто я веду вооруженную борьбу против них. Обвинил экс-президент нынешнюю власть. Gamsakhurdia уверен, что правительство Грузии нарочно распространяет слухи. Они распространили, например, недавно, что я принял ислам, что сделался мусульманином. И вот такие басни они распространяют. Так что этому не надо верить. Те, которые выдумали, что я принял ислам, они могут выдумать любую версию про меня. Они мастера фабрикации дел, они верные продолжатели Сталина и Берия. Человека до смерти довели пытками. Профессора Гедеона Гелбахьяни, академика, которого обвиняют в терроризме. Как он может быть террористом, профессор, известный ученый, его они пытают и держат в тюрьме только ради того, что он не донес на своего сына. За недоносительство. Так что от этой хунты можно ждать все абсолютно. Чтобы закончить братоубийственную войну, необходимо провести переговоры Шеварднадзе с Gamsakhurdia, считают некоторые политики в Грузии. Однако экс-президент не уверен, что такие переговоры состоятся. Пока посткоммунисты стоят у власти, грузинский народ не успокоится, считает Gamsakhurdia. Хотя встреча должна состояться и должна носить публичный характер. Я предложил уже давно Шеварднадзе встретиться в теледебатах. На такие переговоры я согласен. Открытый эфир, теледебаты, но он это не хочет, потому что ему нечего ответить на мои вопросы. А другие переговоры я с незаконным узурпатором власти не хочу иметь. И с незаконной хунтой. Если они хотят, я готов встретиться с ними в телеэфире перед общественностью. Георгий Папхадзе для Радио Свобода, Москва. Liberty Live. Свобода в прямом эфире.